Если у вас или вашего ребенка вечером заболело ухо, очевидно, что вы не пойдете в больницу, и вам нужно самим оказать себе помощь. Какая это может быть помощь? Главное и первое – это дать обезболивающий препарат. Либо нурофен в дозировке 10 мг на килограмм, либо парацетамол в дозировке 15 мг на килограмм. Этим препаратом мы решим две основные задачи. Первая задача – мы снимем боль и улучшим качество жизни. Вторая задача – мы снимем отек в евстахиевой трубе, а по евстахиевой трубе у нас секрет из среднего уха оттекает в ротовую полость. Тем самым мы снизим давление на барабанную перепонку, тем самым мы снизим боль тоже. Будьте здоровы и, естественно, на следующее утро сходите к специалисту и узнайте свой точный диагноз.